Всем привет! Решил записать короткий ролик по поводу устранения стука суппортов на Chevrolet Cruze. У меня рестайлинговая версия. Это делается также и в дорестайлинговой. Дело в том, что полгода назад я ошибочно поменял пальцы, и поменял их на рестайлинговые. Дело в том, что вот видите, здесь полое пространство, а на рестайлинговых пальчиках есть специальная резинка, которая вставляется в скобу с обратной стороны. Я не знаю, видно, нет? Вот здесь вот отверстие на 11,8. Так вот, на дорестайлинговых крузах вы можете снять эту скобу, расточить это отверстие сверлом на 11,8 глубиной, если не ошибаюсь, 8 миллиметров, и купить вот такой наборчик Френкит 810072. То есть это с рестайлингового круза, как раз с этими резинками. Вот эта резинка вставляется в аккурат в это отверстие. Ладно, не буду пока, сейчас смажу. И взял вот такую смазку. Посоветовали, сказали, очень хорошая. В итоге резинка не дает пальцу стучать в данном месте, так что может кому-то поможет. Всем пока.